Так, проблема в следующем. Здравствуйте. Значит, двигатель подстукивает на холостых оборотах до 1500. Короче, вот сколько у меня там, 900 стоит, до 1500. Есть вот постукивание, как в начале видео. Выше, то есть там, полный, то есть абсолютно ровный движок работает, ничего не стучит. Есть, что было уже проверено? Были проверены вкладыши шатунные, плюс коренные. Была заменена цепь 30 тысяч назад. Стук появился где-то 23-24 тысячи назад километров. Как только он появился, я там поехал к мастеру, сняли, соответственно, там посмотрели все шатуны, вкладыши эти все. То есть больше ничего найти не смогли. Соответственно, вопрос у меня. Если, у меня есть два подозрения. Это на ВВТ, это муфту, и на распредвал. Но, соответственно, то есть, если бы это был распредвал, то он бы, скорее всего, брякал и болтался свыше там 1500 тоже. Поэтому у меня как-то остается подозрение на муфту, и, соответственно, отсюда вытекает вопрос, как эту муфту проверить, не покупая ее. То есть, может скинуть клапаны и как-то можно посмотреть, найти причину. Или, может, еще что-то может быть. Очень прошу помощи, совета, потому что машина в идеале, сейчас стоит на продаже. Абсолютно всем устраивает, меня, и вот покупатель вчера смотрел. И то есть его смутил этот стук, хотя в принципе машина в отличном состоянии, движок был откапитален тысяч где-то 30-35, наверное, назад. То есть вот вопрос, что это за фигня, как ее найти, как ее диагностировать и как от нее избавиться. Спасибо.